السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Некоторые люди жалуются на некоторых людей, имеющих в общине какую-то должность или не имеющих должности. Они пишут, что они совершили какое-то дело против шариата, и поэтому против них сразу должны быть приняты какие-то меры, потому что такие люди позорят общину. Но большинство из этих людей, пишущих жалобы, не подписывают их своими именами или пишут в них ненастоящие имена и адреса. Совершенно ясно, что в отношении таких жалоб не принимается никакого решения, его невозможно принять. Когда проходит какое-то время, то от них снова приходят жалобы. Я написал вам письмо, но до сих пор не принято никакого решения. И если против них не будет принято никакого решения, то это будет большой несправедливостью. Такие болезненные анонимные жалобы чаще всего приходят из Пакистана и Индии. От людей из других стран такого рода жалобы приходят крайне редко. Но у выходцев из Пакистана, которые живут в других странах, чаще бывает эта болезнь. Они часто пишут такие анонимные жалобы. Это не является чем-то новым. В каждый период находятся такие люди, которые пишут такие же жалобы, как пишут мне сейчас некоторые люди. Такие анонимные жалобщики были в период 2-го, 3-го и 4-го халифов. Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, однажды, получив такую анонимную жалобу, произнес по этому поводу проповедь. Эта проповедь была очень ясной и подробной для того, чтобы заставить замолчать этих людей. Поэтому сегодня, извлекая пользу из этой проповеди,
Я решил рассказать о ее сути. ऐसे लोगों का मुंह बंद करवाने के लिए बड़ा जामे और वाज़े है, इसलिए उस खुतबे से मैंने इस्तिफादा करते हुए Те жалобщики, которые не подписывают свои жалобы или подписывают их जो शिकायत देने вымышленными वाले именами, являются अपना नाम नहीं лицемерами लिखते или лжецами. या फर्जी नाम लिखते हैं, Если бы они были смелыми и पहली बात तो ये правдивыми, है то они не должны были ни о чем मुआफ़ देती है беспокоиться. या वो झूठे होते हैं। Они дают обет, что они постоянно будут अगर жертвовать सच्चाई हो своим богатством, временем, तो किसी भी честью चीज़ и की даже परवाह करने жизнью वाले ना हो। ради религии. तो ये करते हैं कि हम जान माल Но когда, по их мнению, дело касается чести общины, हर वक्त तैयार रहेंगे, они скрывают свои имена, और чтобы их यहाँ जो чести и मामला уважению не был причинен какой-то ущерб. उनके ख्याल में जमात के इज्जत व वकार का आता है तो अपना नाम छुपाने लग जाते हैं ताकि कहीं उनकी Поэтому очень велика вероятность, वकार что слова उनकी того, кто इज्जत проявил व वकार ना слабость बन в जाए। самом начале, будут неправильными. बस जिसने Всевышний इब्तिदा में ही Аллах कोई в बड़ी Священном जहालत Коране изрекает, что если до вас उसकी дойдет какая-то बदौलत новость, गलत होने то का сначала बड़ा проведите वाज़ेह в मकाम है। отношении этого расследование. कुरान करीम में तो अल्लाह ताला फरमाता है कि तुम्हारे पास अगर कोई खबर पहुंचे तो तहकीक कर लिया करो, और ये बात हर अक्लमंद जानता है कि किसी भी तहकीक के लिए बात कहने वाला Каждый बात разумный पहुंचाने человек वाले знает, что, услышав слова какого-то की человека, बात सुनकर невозможно сразу проверить эти слова, и так не бывает. बात के मुतालिक Более того, в первую очередь проверяется тот न человек, होती है, который рассказал об बल्कि ये этом. देखा जाता है Проверка कि начинается с बात него. पहुंचाने वाला खुद Сначала कैसा, проверяется, чист उसी ли से он तहकीक сам की от इब्तिदा каких-то होती है। плохих деяний, не совершил ли он сам таких плохих деяний, उसके बारे में पहले तहकीक होगी не слаб ли он в своей вере, कि чтобы не оказалось так, что он क्या сам हर слаб в किस्म की вере, बुराइयों से पाक है, а обвиняет в этом других. खुद तो वो किसी बुराई में मुलवस नहीं, Обычно люди, выдвигающие страшные ईमान में обвинения कमज़ोर तो против नहीं, других людей, против должностного лица जब ये ना общины или हो कि обычного खुद члена ईमान में общины, कमज़ोर हो делают это और тогда, когда दूसरों पर это इल्ज़ाम लगा касается रहा हो их личных интересов. कि ये ऐसा है वैसा है। उमूमन देखा गया Поэтому है до того, как проверить жалобу, прежде всего, कि दूसरों पर надо посмотреть, каким является сам अचानक жалобщик, इल्ज़ाम लगाने वाले, верующим или चाहे лицемером. वो कोई ओहदेदार है या नहीं ओहदेदार, А когда неизвестно, кто является жалобщиком, то किसी невозможно के बारे узнать, में к какой группе он принадлежит, भयानक और खौफनाक इल्ज़ाम लगाते верующих हैं или лицемеров. या बड़ी शिद्दत से इल्ज़ाम लगाते हैं जब देखते हैं कि उनके ज़ाती मुफादात दूसरों से मुतासर होने वाले हैं। बस तहकीक करने से पहले ये देखना पड़ता है Да, कि это शिकायत возможно, करने когда वाला кто-то कैसा пишет है, о том, что наносит ущерб वो интересам मोमिन है общины. या В फासिक этом है। случае эта жалоба рассматривается. जब शिकायत करने वाले का इल्म ही Как я नहीं уже हो сказал, когда तो известно, ये भी кто पता नहीं चल написал सकता жалобу, то прежде कि किस всего जुर्म में आता проверяется है। сам жалобщик, каковы его поступки, हाँ, а потом проверяется то, ये मुमकिन है о чем он написал, कि чтобы अगर कोई लिखने узнать, वाला говорит ли он правду или нет. ऐसी बात लिखता है जो जमात के मफादात को नुकसान पहुंचाने वाली है, Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, сказал, तहकीक कर ली जाती है। Всевышний Аллах в Священном Коране изрекает, इसी तरह अगर ये भी इल्म हो जाए если придет к вам कि शिकायत нечестивец करने वाला какой-либо कौन है, вестью, то разузнайте об этом, तो जैसा कि मैंने и कहा после этого принимайте решение. पहले उसके अपने किरदार के बारे में तहकीक होगी। इसी तरह Но если жалобщик не подписал жалобу своим именем, उसकी то जो он сам ज़ाती становится преступником, и при этом он सच्चाई के говорит, बारे में भी, что его словам должны поверить, ताकि а पता тот, लगे против кого он написал सच कहता жалобу, है या नहीं। сразу должен быть наказан. हज़रत मुस्लिम मौद फरमाते हैं, Хазрат कुरान обетованный करीम ये реформатор, да будет доволен им अल्लाह Аллах, कुरान करीम сказал, फरमाता है что слово कि «фасик» वो означает जहाद не только फासिकों нечестивец,
Нет никакого сомнения, что арабское слово «фасик» означает «нечестивец», но словарным значением этого слова «фасик» является «очень горячий человек». А слово «фиск» означает низкий уровень повиновения, и тот, кто выходит из повиновения, называется фасик. Фасиком также называется тот, кто дерется и не оказывает никому помощи. Фасиком также называется тот человек, который мелкие ошибки людей представляет большими ошибками, и при этом говорит, что эти люди должны быть наказаны так, как он говорит. И в его словах нет никакого прощения. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказал об одном очень искреннем мусульмане Ахмади, в искренности которого не было никакого сомнения. Но у него была привычка выносить суждения даже в отношении незначительных вещей. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, сказал, в его характере была болезненная черта, заключающаяся в том, что, увидев мелкие ошибки других людей, он сразу называл их кафирами, неверными. Например, он говорил, что тот человек, который, сидя в ташахуде, не ставит ступню вертикально, дойдет до неверия. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, сказал, по причине моей болезни и подагры я не мог в ташахуде ставить вертикально ступню правой ноги. Хотя раньше, когда я был здоров, я ставил ее вертикально. И если бы господин Хафиз был бы жив, то, вероятно, уже до вечера он вынес решение о моем неверии. Такого рода люди выносят суждение о том, что человек, который в ташахуде не ставит ступню вертикально, поступает против сунны святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. А это означает, что он не верит в священный Коран, а если он верит в священный Коран, то он не верит в Аллаха. И таким образом он стал кафиром, неверным. अब कहते हैं कि उनकी तबीयत में ये मर्ज था कि छोटी छोटी बातों को लेकर कुफर से बरे नहीं ठहरते थे. कोई बात पकड़ी और कुफर का फतवा लगा दिया. मसलन आप लिखते हैं कि फ़र्ज़ करो कि तशहद में बैठे होते हैं, जब अत्तहियात पे जब बैठते हैं तो अपने दाएं पाँव की उंगलियां जो सीधी नहीं रखता, सीधी रखने का हुक्म है, पाँव सीधा रखने का, जो सीधी नहीं रखता उनके То есть Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, привел пример такого рода поспешных людей, хотя они и являются искренними. Но те, кто скрывает свои имена и являются слабыми в вере и выносит суждения относительно других людей, согласно всем значениям слова «фасик», сами становятся фасиками, неверными. Так что пусть будет ясно тем обвиняющим, которые пишут анонимные жалобы, что их поступок противоречит повелению Корана. Поскольку Священный Коран назидает, в первую очередь, проверяйте обвиняющего жалобщика. Если община начнет проводить расследование и поступать согласно словам таких жалобщиков, то вместо развития она начнет движение к упадку. Если со стороны халифа времени и системы общины не будет проводиться никакого расследования в отношении выдвигающего обвинения жалобщика, и решения будут приниматься согласно его словам, то это не может привести нас к развитию, поскольку каждый сможет сказать, что решения должны приниматься согласно его желанию.
Хазрат Абидавана Реформатор, да будет доволен им Аллах, сказал, что даже если мы знаем, что жалобщик является очень правдивым и искренним человеком, но если он жалуется на кого-то, то в этом случае, вместо того, чтобы полностью полагаться на его мнение, нам придется провести расследование относительно него. कुरानी हुक्म के खिलाफ है, क्योंकि कुरान करीम कहता है कि पहले शिकायत करने वाले के बारे में तहकीक करो। अगर सिर्फ शिकायत करने वाले की बात पर ही बगैर तहकीक के अमल होने लग जाए जिसका वो मुतालबा करता है, तो जमात बजाय तरक्की के इन्हितात की तरफ जाना शुरू हो जाए, इन्हितात का शिकार हो जाए। खलीफा वक्त की भी और निज़ाम जमात की भी अपनी कोई तहकीक नहीं होगी, जो कोई कहेगा उसके मुताबिक अमल होना शुरू हो जाएगा और ये चीज़ फिर तरक्की की तरफ नहीं ली जा सकती। То есть, даже если мы убеждены в том, что, как я сказал, жалобщик является добрым, искренним, правдивым человеком и не совершает ошибок, все равно надо будет расследовать все обстоятельства, связанные с его жалобой, и провести расследование относительно него. Потому что никто не имеет права сказать: принимайте решение так, как я говорю. Хазрат Абитаван Реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказал: однажды святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, руководил молитвой, и во время молитвы была допущена ошибка. Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, поправил его, и святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, это очень не понравилось, и после намаза он обратился к нему со словами: «Почему ты поправил меня? Кто тебе сказал поправить меня?» Хазрат Абитаван Реформатор, да будет доволен им Аллах, объяснил: неудовольствие святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, могло означать: на тебя возложены другие великие дела, а такого рода мелкие вещи оставляй для других людей. И также это может означать, что это дело относится к хафизам Корана, которые изучали священный Коран у благородного посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Хазрат Абитаван Реформатор, да будет доволен им Аллах, сказал об анонимных жалобщиках. Возможно, что жалобщик является большим человеком. Я ему скажу: такого рода вещи оставь для другого человека и больше уделяй внимание своему основному делу. Следовательно, когда жалобщик не указывает своего имени, то невозможно узнать, каков статус этого человека, а во-вторых, этот человек выдвигает серьезные обвинения против руководителя общины, и в том числе против главы женской организации, и говорит, что в таком-то человеке есть такой-то недостаток. С одной стороны, он жалуется на этих людей, говоря, что они действуют против учения священного Корана и святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И поскольку действия против священного Корана и святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, является большим изъяном, в этих людях есть этот большой изъян. Если какой-либо мусульманин не действует против учения священного Корана и святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то это не является изъяном, а если кто-то действует против них, то это является изъяном. Одним словом, этот жалобщик говорит, что эти люди действуют против священного Корана и святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. А с другой стороны, он сам поступает против этого учения и сам нарушает условия, которые он должен соблюдать.
अगर कोई मुसलमान Большинство жалобщиков поступает именно कुरान так. करीम और रसूल И даже करीम когда они सल्लल्लाहु अलैहि пишут वसल्लम के мне, खिलाफ они нарушают эти कोई условия. काम नहीं करता, तालीम के खिलाफ कोई काम नहीं Главным करता, является तो वो ऐब следование नहीं है। повелениям священного Корана и сунне लेकिन святого пророка. Мир и अगर благословение Аллаха да इस пребывает तालीम с के ним. खिलाफ वो कोई काम कर रहा है तो वो ऐब है। А священный Коран изрекает, बहरहाल что, выдвигая против кого-то обвинение, необходимо предоставлять также и ये शिकायत доказательства. करने वाला एक तरफ तो ये कह रहा है कुरान करीम और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की А तालीम если के люди खिलाफ काम будут कर रहे писать हैं, такого рода анонимные दूसरी жалобы, तरफ то как можно будет проводить इसके подробное खिलाफ расследование? कि उसने शिकायत के И во-вторых, это будет शिकायत और उसके явным सबूत की जो нарушением शराइत повеления रखी हैं священного Корана. वो खुद उनको तोड़ रहा है और अक्सर लोग यही करते हैं, Мы मुझे всегда शिकायत должны है помнить о том, उन что शराइत को इग्नोर следовать करो। учениям священного Корана и святого пророка, мир и благословение Аллаха и да असल пребывает चीज़ с ним, कुरान करीम के является अहकामात पर благим делом. और सुन्नत पर अमल करना ही है। Да если даже कुरान кому-то करीम что-то не нравится तो ये согласно कहता है его कि उल्टी अगर натуре बात की जाए или तो не उसका нравится सबूत его भी है चाहिए, окружению, तहकीक भी की но जाए। если это дело совершается जब согласно इल्ज़ाम ही учению ज़ाहिर नहीं हो священного रहा, Корана и согласно сунне तहकीक किस святого तरह होगी? пророка, мир и благословение Аллаха и да और ये कुरान пребывает с करीम के ним, हुक्म के то सही это है। дело будет правильным, बस и शिकायत в करने нем не वाला будет कुरान никакого करीम के हुक्म изъяна. को तोड़ता है। Некоторые люди, находясь под влиянием своей натуры и कुरान करीम традиции, проявляют жестокость в некоторых की делах. तालीम और हज़रत И सल्लल्लाहु अलैहि хотя वसल्लम они की совершают तालीम эти पर अमल поступки करना ради महज веры, नेकी है। но ये они не बात имеют हमेशा к याद ней रखनी никакого चाहिए। отношения. चाहे किसी को अपने ज़ौक़ी या माशरे के ज़ौक़ के ज़ेर असर, ज़ौक़ी नुक्ता नज़र से या माशरे के ज़ेर असर कोई बात बुरी लगे, लेकिन अगर कुरान करीम की तालीम के मुताबिक या हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक वो सही है, Объясняя तो वो это, सही है Хазрат और उसमें कोई обетованный ऐब नहीं है। реформатор, да будьте доволен им Аллах, рассказал один случай о Хазрате बाज़ обетованном लोग Мессии мир ему. अपनी तबीयत Я уже को несколько दूसरे раз हवाले से बयान рассказывал об этом फरमाते हैं, случае, и сейчас я расскажу о बाज़ нем в связи मामलात с में темой моей проповеди. सख्ती दिखाते हैं। Однажды Хазрат обетованный Мессия мир लेकिन ему прогуливался с матерью верующих, да उनकी будет बातें доволен चाहे ею वो Аллах. दीन के नाम पर И ही в हों, эти дни отношение к उनको хиджабу नसीहत было करें। очень жестким, и знатных женщин от здания вокзала до поезда носили в इस बात की वजाहत में паланкинах. हज़रत मुस्लिम मौऊद Эти паланкины были полностью закрыты, वाक़या बयान и करते हैं из हज़रत них मसीह они वходили в अलैहिस्सलाम का поезд. कि Когда они садились в एक दफ़ा вагон, окна закрывали, पहले भी कई दफ़ा чтобы बयान हो никто चुकी не बात है, видел этих женщин. इस तफसील के साथ अब इस हवाले से आ रहा है Хазрат, कि एक दफ़ा обетованный हज़रत सैयदना реформатор, अस्मा сказал, такой хиджаб हज़रत был उम्मुल очень मोमिनीन мучительным, को и он साथ लेकर противоречит तशरीफ़ учению ले गए। ислама, в то время как उनके लिए Хазрат, पर्दे का обетованный बहुत Мессия सख्त мир ему, किया जाता следовал учению ислама. बड़ा सख्त पर्दा होता था उस ज़माने में। Хазрат, स्टेशन पर мать दो верующих, да लड़कियां будет और доволен ठहरती ею थीं Аллах, जो लोग надевала чадру и नामदारी выходила в ней на लोग улицу कहलाते на थे, बड़े लोग, прогулку. उनकी И в этот औरतें день мать верующих, да будет पलंग पर доволен बैठ ею जाती Аллах, थीं также надела और दाएं чадру, बाएं उसकी и चादरें в लगी होती ожидании थीं поезда вместе с Хазратом, और फिर обетованным वहाँ Мессией мир ему, ट्रेन она के डब्बे तक прогуливалась по перрону. उसी तरह बंद डब्बे में बंद आती थीं और Хазрат, डब्बे के अंदर будущий चली первый जाती халиф обетованного Мессии, и Хазрат Малви Абдуль Карим, да करने будет के साथ доволен им साथ Аллах, тоже были вместе с और जब ними. डब्बे में बैठ जाती थी तो फिर खिड़कियां बंद कर दी जाती थी Характер ताकि किसी को Хазрата नजर ना Малви Абдуль Карима Сахиба был очень горячим, आप फरमाते и हैं कि он पर्दा считал, что दीन это से निकाल неправильно. था Но और он сам इस्लाम не की имел तालीम के смелости, खिलाफ чтобы था сказать об этом Хазрату обетованному Мессии और мир हज़रत ему. मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम И он подошел к इस्लाम Хазрату, की तालीम будущему पर अमल первому करते थे халифу обетованного Мессии, и сказал ему: हज़रत उम्मुल मोमिनीन «О, Малви बुर्का Сахиб, पहन что это लेती такое? और Завтра во सीने всех पर लिबास चढ़ газетах и जाती थी объявлениях поднимется шум о том, उस दिन भी что Мирза Сахиб हज़रत उम्मुल прогуливался по मोमिनीन перрону со своей ने женой. बुर्का पहना हुआ था Идите к और हज़रत Хазрату मसीह обетованному अलैहिस्सलाम Мессии अपने мир ему साथ и объясните ему это». लिए हुए प्लेटफॉर्म पर टहल रहे थे Хазрат, और будущий जब первый दूसरी халиф तरफ обетованного Мессии, сказал: और «Что в этом हज़रत मसीह плохого? Я в этом ничего не вижу. मौलवी А अब्दुल करीम если साहब की вы तकरीर видите करते в हैं этом что-то плохое, то उन्होंने сами идите и скажите ему об ख्याल हुआ этом». कि ये गलत हो रहा है खुद तो जरूरत नहीं थी कहने की हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम को Говоря коротко, हज़रत मसीह Малви मौऊद के Абдуль पास Карим गए Сахиб подошел к क्या Хазрату क्या обетованному हुआ Мессии बेचारे мир क्या ему गज़ब हो गया и рассказал ему о своих कल опасениях. अखबारों में शोर पड़ जाएगा А когда он कि вернулся इससे к हालात और Хазрату, ट्रैक्टर будущему कहाँ हैं первому халифу, его голова была опущена. कि मिर्ज़ा साहब प्लेटफॉर्म पर अपनी बीवी के साथ लेकर फिर रहे थे तो आप जाके हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम को समझाएं
Хазрат, первый халиф обетованного Мессии, спросил, что он вам ответил. Он сказал: когда я подошел к Хазрату обетованному Мессии мир ему и сказал, что вы делаете и что скажут люди, Хазрат обетованный Мессия мир ему ответил: а люди скажут, Мирза Сахиб прогуливается со своей супругой. Услышав этот ответ, он в стеснении вернулся назад. Во-первых, Хазрат, мать верующих, да будет доволен ее Аллах, была в хиджабе, и во-вторых, не может быть никаких возражений по поводу прогулки со своей супругой. Благородный посланник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, тоже прогуливался со своими женами. Однажды святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, даже бегал с Хазрат Аишой, да будет доволен ей Аллах, на перегонки, находясь рядом с людьми. Первый раз святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, проиграл, а Хазрат Аиша, да будет доволен ей Аллах, выиграла. А когда они побежали во второй раз, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, выиграл, а Хазрат Аиша, да будет доволен ей Аллах, проиграла. И благородный посланник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «О Аиша, это взамен моего проигрыша в первый раз». То есть благородный посланник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не считал чем-то плохим прогулки со своими женами. Второй халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, сказал: нельзя называть изъяном то, что разрешил ислам. Поэтому, если какой-то человек обвиняет другого, то это означает, что, по его мнению, этот человек не следует учению ислама. Но затем Хазрат обетованный реформатор рассказал о жалобщике, что он в своем письме написал о каком-то человеке, выдвигая обвинения против него лично и его семьи, и сказал: он очень низкий, а вы дали ему как такую-то должность. Он выдвинул против него даже такие обвинения, для которых шариат требует свидетелей. И таких свидетелей, которые видели это своими собственными глазами. Хазур поясняет, то есть он выдвинул против него такие обвинения, которые требуют того, чтобы это могли подтвердить 4 свидетеля, которые видели это своими глазами. И если какой-то жалобщик приводит 4 свидетелей, то в этом случае он прав. В ином случае это не так. Некоторые люди очень легко обвиняют других в такого рода вещах, тогда как, если кто-то хочет обвинить в этом кого-то, то он должен представить 4 свидетелей, видевших это своими глазами. А затем Хазрат обетованный реформатор сказал: как удивительно, что боль за честь религии создалась в том человеке, который сам действует против учения священного Корана. И он выдвигает против других такие обвинения, выдвигать которые запретил священный Коран. И священный Коран не только запретил их, но и в том случае, если он не прав, Всевышний Аллах назначил для него наказание. Какое это наказание? Наказание в виде 80 ударов плетью. То есть шариат очень строго относится к такого рода вещам. А жалобщик сам нарушает это повеление и говорит, что такой-то человек действует против учения священного Корана. Затем Хазрат обетованный реформатор сказал: посмотрите, каково положение этого жалобщика. Во-первых, он скрыл свое имя. Во-вторых, он не представил необходимых доказательств. А законов шариата не свободны ни я, ни Хазрат обетованный Мессия мир ему. И благородный посланник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, тоже должен был выполнять закон шариата. Хазур поясняет, поэтому тот человек, который выдвинул такие обвинения, не предоставив доказательств, согласно шариату, строго наказывается. Но этот жалобщик как бы говорил, этот человек нарушил повеление священного Корана, накажите его, а мне ничего не говорите. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, сказал:
По этому поводу я вспомнил одну шутку из своего детства, услышав которую я получил удовольствие. И теперь, когда я вспоминаю ее, я смеюсь. В 5-6 классе наш учитель установил такое правило, что если ученик отвечал на его вопрос, то он сажал его в первый ряд. И когда один из нас ответил правильно, учитель посадил его в первый ряд. А другой ученик, подняв руку, сказал: «О, учитель, это неправильный ответ». И учитель сразу же первого ученика снова посадил назад, а второго ученика вперед. Сидя сзади, первый ученик сказал: «Ученик, указавший на мою ошибку, произнес слово «галат» неправильно. Он произнес его как «галт». И тогда этот учитель снова посадил его вперед, а другого ученика назад. Таким бывает положение некоторых обвиняющих. Они правильно или неправильно обвиняют других, но способ их обвинений неправильный. И таким образом, желая наказания для других людей, они сами бывают наказаны. А потом они шумят, что никто не ловит преступника, и наказывают того, кто обращает на это внимание. В то время как те, кто наказывают, сами являются слугами шариата, Божьего закона. Если вы хотите установить власть священного Корана, то сначала установите ее по отношению к себе, но если вы хотите, чтобы власть Всевышнего Бога установилась над другими, но не над вами, то это неправильно. Я хочу сказать жалобщикам, в первую очередь вспомните о своем положении и проверьте самих себя. Те, кто пишут анонимные письма и обвиняют других людей, не находятся в положении правдивого человека. Когда люди обвиняют других людей и говорят, что их семья низкая, то в том случае, если они не приводят никаких доказательств, их обвинениям не придается никакого значения. Мы должны следовать повелениям Всевышнего Аллаха, который является нашим владыкой и владыкой каждого человека. Он дарует нам удел и кормит нас. И если все мы получаем от Всевышнего Аллаха, то мы должны повиноваться Ему, а не слушаться обвиняющих. Как я уже сказал, эти жалобщики хотят, чтобы других людей наказывали согласно шариату, а себя они освобождают от повелений шариата и сами объявляют себя свидетелями. Некоторые обвинения требуют того, чтобы были представлены свидетели, но если свидетели не представлены, то эти обвинения не имеют никакого значения. Решения все равно будут приняты согласно священному Корану и шариату. Иногда говорится, что кто-то лживо клянется и спасает себя этим. Однажды к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, пришли два подравшихся и разругавшихся человека, и они попросили его разрешить их спор. И святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Согласно повелению Всевышнего Аллаха, один из вас должен будет поклясться в том, что он прав». Услышав это, один из них сказал о втором: «Он большой лжец, он сможет поклясться даже 100 раз». А святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Я должен выносить решение только согласно повелению Всевышнего Аллаха, и если он лживо поклянется, то его дело останется на рассмотрении Всевышнего Аллаха, и он сам его накажет». Хазур поясняет: поэтому мы всегда должны помнить о том, что решение не будет принято согласно желанию жалобщика, а будет принято согласно повелению Всевышнего Бога. Там, где требуется свидетельство 2 свидетелей, необходимо будет представить 2 свидетелей. А где нужно представить 4 свидетелей, необходимо будет представить 4 свидетелей. Расследование всех обстоятельств и решения будет приниматься согласно повелениям шариата. Наш успех будет в том, чтобы мы принимали решения и совершали свои дела согласно повелению Всевышнего Бога. И не должно быть так, чтобы, основываясь на своем эгоизме, мы принуждали халифа времени и руководителей общины к тому, чтобы они принимали решения согласно их желаниям. Пусть Всевышний Аллах дарует разум жалобщикам, и если они считают себя в чем-то правыми, то пусть они приводят доказательства,
и обязательно указывать свое имя и адрес. शिकायत पर फैसला И после этого в отношении них тоже будет проведено расследование. जहां दो गवाहों की जरूरत है वहां दो गवाह पेश करने होंगे जहां चार गवाहों की जरूरत है वहां चार गवाह पेश करने होंगे और उसके मुताबिक फिर तहकीक भी होगी और फैसला भी होगा हमारी कामयाबी इसी में है कि हम खुदा ताला के हुक्म के मुताबिक अपने मामलात और फैसले करने वाले बने और अपनी ज़ाती अनाओं और तौजीहात को बुनियाद बनाकर इंतज़ामिया को मजबूर करने वाले या खलीफा वक्त को मजबूर करने वाले ना हों कि उसके मुताबिक फैसले किए जाएं। И если люди увидят, что в системе общины где-то создается препятствие, то они должны смело выйти вперед и смело указать на ошибки, и они должны быть готовы к любому решению. Пусть Всевышний Аллах дарует возможность системе общины и руководителям, назначенным халифом времени, принимать решения, во всем следуя принципу справедливости и принимать решения согласно сунне посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и следуя повелениям Всевышнего Аллаха. सामने आना चाहिए और शिकायत करनी चाहिए और हर चीज़ का फिर मुकाबला करना चाहिए इस तरह अल्लाह ताला निज़ाम जमात जो है उसको भी तौफीक दे और अक्ल दे कि खलीफा की तरफ से जो मुकर्रर किए गए हैं फैसला करने पे वो भी जो फैसले कर После молитвы я проведу заупокойную молитву Джаназа Гаиб по 3 покойным. नजर रखते हुए और अल्लाह ताला Имя первого из них – уважаемый шейх Саадид Махмуд, сын уважаемого шейха Маджида Ахмада. Ему было 55 лет, и он жил в квартале Гульзар-Хиджри в Карачи. 27 ноября 2016 года, незадолго до начала молитвы Магриб, противники открыли по нему огонь и сделали его мучеником. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Подробности этого следующие. Господин шейх Махмуд занимался бизнесом по продаже запчастей для мукомольных фабрик. Его магазин находился в квартале Гульшан-Меймар. 27 ноября 2016 года вечером, незадолго до молитвы Магриб, когда он, купив продукты для дома, сел в свою машину, неизвестные люди на мотоцикле подъехали к ней и выстрелили в него 4 раза. А когда они уезжали, они выстрелили в него еще 4 раза и уехали. В результате этого нападения одна пуля попала в грудь Саадид Махмуду и вышла из его бедра, а другая пуля попала ему в ногу. Его сразу же привезли в ближайшую больницу, а потом его перевезли в больницу Ага-хан, но он не выжил, и еще до того, как ему начали оказывать медицинскую помощь, он испил чашу мученичества. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. से लगकर बाएं तरफ से आर पार निकल गई और एक गोली टांग में लगी साजिद महमूद साहब को फौरी तौर पर करीबा के अस्पताल में ले जाया गया जहां से उन्हें आगा खान अस्पताल शिफ्ट कर दिया गया लेकिन वो जानवर न हो सके Ахмадият пришел в его семью посредством его прадедушки, уважаемого шейха Фазл Карима, который в 1920 году принес обет верности на руке второго халифа обетованного Мессии. Да будет доволен им Аллах. Господин шейх Маджид Ахмад, отец покойного мученика, после раздела страны на Индию и Пакистан переселился из Канпура в Лахор. А в 1961 году он переехал в Карачи. Дед покойного, уважаемый Хваджа Мухаммад Шариф, долгое время был главой Ахмадийской мусульманской общины в квартале Дехли-Дарваза в Лахоре. Уважаемый Хазрат Аллахдин, его прадедушка со стороны матери, был сподвижником Хазрата обетованного Мессии мир ему. А уважаемый господин Саед Мухаммад Сидик Пани был прадедушкой супруги покойного мученика. Он получил диплом бакалавра, а затем жил очень сложной жизнью в течение 5 лет, и после этого он открыл свой бизнес по продаже запчастей, который благословил Всевышнего Аллаха, и он хорошо развивался.
साल इंतहाई मुश्किल हालात में Господин Харис Махмуд, उसके बाद сын покойного мученика, पावर मिल्स के स्पेयर был पार्ट्स заместителем главы молодежной организации общины в своем квартале. किया Он также был секретарем отдела завещаний. बरकत दी और उसी После получения образования он начал заниматься бизнесом вместе со своим отцом. शहीद मरहूम की Его дочь, госпожа Сана Мубашира, еще учится. बेटे जो हैं После получения 6-месячной стипендии она уехала в Америку, где прошла какой-то курс и вернулась обратно. बेटे ने भी तालीम हासिल करने के बाद एसीसी करने के बाद वालिद के साथ ही कारोबार में शमूलियत इख्तियार की Покойный мученик сильно любил Ахмадийский халифат, शुमार खूबियों के был тесно связан с ним и назидал своих детей быть связанными с Ахмадийским халифатом и системой общины. सना मुबशरा Он активно принимал участие в уплате взносов, и он также назидал в отношении этого своих детей. और उनको Он всегда заботился об уплате своих взносов. И для их уплаты у него в магазине была копилка, शॉर्ट कोर्स करके в которую он откладывал деньги для взносов. Он был правдивым человеком и честно вел свой бизнес, всегда прощал другим их ошибки, с мягкостью относился к своим братьям и сестрам и никогда не ругался с ними. रहने की तलकीन करते थे Покойный мученик обладал чистыми и святыми мыслями. बढ़ चढ़ के हिस्सा लेने Он очень уважал родственников. Покойный мученик называл 2 своих магазина именами своего покойного отца и своего покойного свекра. फिक्रमंद रहते थे Он был примером в отношении к родственникам своей жены, с чистым сердцем встречался со своими друзьями и родственниками. था जिसमें साथ के साथ В его натуре совсем не было ненависти и злобы. लेन देन То, что я рассказал о нем, является краткой сутью सच्चाई को मद्देनजर रखने वाले того, что о нем написали люди. वाले Мать покойного мученика сейчас очень больна, и по причине ее болезни было очень трудно рассказать ей о мученической смерти ее сына. फीस और पाकीज़ा ख्यालात के हामिल Но когда она узнала об этом и увидела своего покойного сына, она невольно произнесла: «Мой сын является мучеником, и никто не должен плакать». अपने 2 दुकानों के नाम И она неоднократно повторила это. और मरहूम ससुर के नाम Супруга покойного мученика восприняла весть о мученической смерти своего мужа с мужеством и отвагой. दोस्तों और सब रिश्तेदारों से सफाई कल्ब से मिलते थे Сын покойного мученика рассказал: отец был очень терпеливым человеком, и он полностью полагался на Бога. बिलबाब ये निचोड़ Он часто говорил, что Бог даровал ему такую честь, что он сам не может поверить в это. शहीद मरहूम की वालदा Он регулярно пребывал в поклонении Всевышнему Аллаху, и об этом говорят все его родственники. बताने में मुश्किल पेश Мученик был сочувствующим и искренним человеком. और बेटे Всего их было 11 братьев и сестер. यार कहा У всех его братьев и сестер есть дети, कोई भी नहीं रोए и покойный мученик ко всем им относился очень хорошо и заботился о них. शहीद मरहूम की अहलिया मोहतरमा Когда в округе Сакара была смута против общины, и там были мученические смерти, नहायत आला покойный мученик на несколько дней ездил туда и выполнял свою работу добровольно. कि मेरे Дочери покойного мученика приснился большой сад, в котором собрались святые люди, यकीन बहुत и все они были одеты в чистые белые одежды, и она написала: बहुत इज्जत दी है «Среди них был и мой отец, यकीन नहीं कर सकता и он имел высокий статус. Все люди окружили моего отца и выражали свое довольство. А затем мой отец отправляется в одну сторону, и за ним следят все остальные люди. शख्स थे И все люди очень рады видеть моего отца. भाई थे मरहूम के और सब अयालदार Как я уже сказал, और शहीद मरहूम सबसे उसने सलूक करते उनका ख्याल мать мученика – старая и больная женщина, и она не может ходить. После мученической смерти своего сына она видела во сне, что покойный мученик обратился к своей матери и сказал, что он очень рад ड्यूटियां दिया करते и полностью удовлетворен, не беспокойтесь обо мне. इनकी बेटी कहती हैं कि इनकी बात के बाद मैंने Покойный мученик оставил свою мать, свою жену Мансару Ясмин, сына Хариса шейха Махмуда и дочь Санаму Баширу, 4 братьев и 6 сестер. हाँ इन पर बड़ा बुलंद मुकाम है Пусть Всевышний Аллах повысит степень мученика и дарует возможность его детям следовать по его стопам. तो सब लोग काफिले की सूरत में साथ चलते हैं और सब लोग उनके वालिद को देख कर खुश हो रहे हैं शहीद मरहूम की वालदा मोहतरमा नहायत ज़ईफ़ हैं जैसे कि मैंने कहा छलने फिरने से भी कासिर हैं शहादत के बाद उन्होंने ख्वाब में देखा कि शहीद मरहूम ने अपनी वालदा को मुखातब करके कहा कि मैं यहाँ बहुत खुश हूँ और इत्मीनान से हूँ मेरी वजह से आपने बिल्कुल परेशान नहीं होना इनके पसमानदान में वालदा मोहतरमा एहलिया मंसूरा यास्मीन साहिबा बेटा शेख हारिस महमूद
Имя следующего покойного, уважаемый шейх Абдуль-Кадир, сын шейха Абдуль-Карима, который был дервишем Кадьяна. Он скончался 26 ноября 2016 года из-за инфаркта в возрасте 92 года. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Ахмадият пришел в его семью посредством хазрата Абдуллы Санори, сподвижника хазрата обетованного Мессии мир ему. Когда в ноябре 1947 года последний караван отправился из Кадьяна в Пакистан, он, будучи опорой для своей матери, сидел рядом с ней в грузовике. Но возле границы города его мама попросила остановить грузовик и оставила там своего сына, чтобы он охранял Кадьян, являющийся центром общины. И таким образом он обрел честь стать дервишем Кадьяна. Он очень любил систему ахмадийского халифата и систему общины. Он полностью полагался на Всевышнего Аллаха и был убежден в нем. Каждый свой успех и неуспех он принимал, уповая на довольство Бога. Он всегда хорошо относился к своей жене, детям и близким родственникам. До последнего мгновения своей жизни все свои домашние дела он делал своими руками. Он имел честь служить общине в разных отделениях Садр Анджуман Ахмадия. Его сын рассказал, что по причине приближения времени проведения Ялсы Салана в Кадьяне он купил краску и цемент, и в тот же день ночью позвал своего сына и сказал: «Мне кажется, что мое время уже пришло. А я взял 500 рупий у такого-то человека, верни ему их». Он также рассказал ему о других своих долгах. И спустя некоторое время Всевышний Аллах призвал его к себе. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Он оставил 3 дочерей и 1 сына. Его сын, уважаемый Насир Вахид, имеет честь служить общине в Кадьяне. Имя 3-го покойного, уважаемый Танвир Ахмад Лон Сахиб из Насирабада в Кашмире, скончавшийся 25 ноября этого года. Он служил в полиции. Во время несения службы в районном центре Кулгам в него попала пуля, и он погиб. Поскольку он погиб от пули, то он получил степень мученика. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Покойный мученик соблюдал молитвы и посты. Он был человеком с добрым сердцем, помогающим бедным. Он встречал людей с улыбкой на лице и обладал высокой нравственностью, искренним, и приносил людям пользу. Он был очень храбрым и уповающим на Всевышнего Аллаха. Он всегда был впереди в финансовых пожертвованиях и регулярно платил свои взносы в соответствии со своим обещанием. Он оказывал помощь своим младшим братьям и сестрам и заботился об их обучении и воспитании. Его соседи рассказали, что он выполнял свои обязанности соседа самым достойным образом. Его коллеги рассказали, что в выполнении своих обязанностей он проявлял большую активность, и он никогда не забывал о них. Кроме своей матери, он оставил 2 сестер, 6 братьев, жену и 3 малолетних детей. Один из его детей включен в движение Вакфино. Пусть Всевышний Аллах повысит степень покойного, и пусть его дети навсегда будут связаны с общиной и Ахмадийским халифатом, и всегда будут стойки в совершении добрых дел. И пусть Всевышний Аллах всегда будет их покровителем. Амин. आपका एक बच्चा तरीक़ वफ़िनो में शामिल है। अल्लाह ताला मरहूम के दर्जात बुलंद फरमाए और उनके बच्चों को भी हमेशा जमात और खिलाफत से वाबस्ता रखे, नेकियों पर कायम रखे, उनका खुद कफ़ील हो। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु वमन युद्लिल्हु फला हादिय लहु वनशहदु अन ला
إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر